Ну вы хоть кивните, что ли. Голова больной. Мозги совсем ноль работают. Ну ничего, сейчас заработают. Вы офис сожгли. Это ремонт. Ляма 1,5 минимум. А вы мне долго списали? 300 тысяч. Короче, с вас еще лям 200. Желательно налом и сегодня. Не, жопа иди. Ладно? Я тогда в суд подаю. Там же по камерам видно, что это вы. Вообще, до звезды. Сами с мусорами разбирайтесь. Будете на зоне розетки мастерить. А бабки ваши у меня капать будут. Эй, слов дохуя, останови, короче. Хостел, шляпа. Народ, толпа храпит, пердит. Ремонт сами красить будем. Жить офис, чтобы. Понял, сука? Ну вот, налаживается коммуникация. Вы с похмелуги прям мастера переговоров. Храпишь, собака, сука.